Добрый день, меня зовут Ксения Бороздина, и я издатель интерьерного журнала InHome в Краснодаре и на Кавказе. И сегодня в рубрике про дизайн мы поговорим про камины в квартире. На самом деле, до появления электрических топок камин в квартире это была какая-то небылица. Но технологии дошли до такого, что сейчас в любой квартире, в маленькой, большой, невзирая на размер, можно оборудовать электрический камин. Существует два вида электрических топок – с парогенератором и без. В краснодарском салоне Art Room Юг представлены оба вида, как вы можете наблюдать. Итак, этот вариант достигается за счет того, что картинка транслируется на заднюю стенку камина, и за счет преломления света у нас появляется эффект огня. Здесь эффект более реалистичный, потому что эта парогенераторная топка работает от воды. Мы наливаем в емкость воды, она испаряется и создает паровой эффект. Но здесь прям очень очевидно эффект пламени. Практически любая электрическая топка управляется с помощью пульта. Здесь есть несколько кнопок, они очень очевидны, справится даже ребенок. Но разговор не об этом. После того, как вы выбрали топку, вы можете выбрать для нее облицовку. И облицовка – это то, что находится вокруг топки. Это может быть все, что угодно, начиная от гипсокартоновой стены и заканчивая вот такими фантазийными сказочными моделями. Эта облицовка сделана из изразцов, расписанных вручную. Прелесть электрического камина в том, что ему не нужно определенное стационарное место. Вы можете переставлять его из комнаты в комнату, из угла в угол хоть каждый день. Для работы ему необходима только розетка. Коли за окном осень, то тема каминов очень актуальна, тем более, когда они такие нехлопотные. Ставишь куда хочешь, мало ухода и управляется с помощью пульта. Если я рассказала не все и у вас остались вопросы, пожалуйста, пишите их в комментариях, и мы с удовольствием ответим.